Всех приветствую. В работе была у меня Шкода Rapid, двигатель 1.4 турбо, Саха, так называемый, на DSG, на модных таких дисках с занижением, комплектуха. Не знаю, тут кто шарит, тот поймет. Вот так она выглядит, прикольно. Задача стояла установить вакуумную заслонку в разрез штатной выхлопной системы. Заслонка была установлена перед глушителем. Сейчас я постараюсь подлезть, показать. Вон ее видно. И на ней уже был ранее установлен даунпайп. Звук прям такой, более как на Subaru, что ли, я бы сказал, был похожий. При этом вообще ни разу не соответствует ваговскому, но мне нравится. Хозяину тоже. Задача была выполнена на всех 100%. Сейчас подснимем проезд и будет готовый отчет еще по одной интересной машинке.